Добротные мечи. Где вы их взяли? Драугры? Понимаю, для господина Амана. Раздать. Ты посмотри на них. Храбрятся, а в глазах страх. У нас война не за горами. Ее не распускает капитан, а я пребываю в миноре. Не могу я гимн исполнить. Связки застудил. Жимлость. Так вроде бы отвар надо пить из ягод. Горячий, чтобы всего пробрало. Разве нет? А эти листья хрустят, как льдом покрыты. Слышал я, слышал. Связки он застудил. Куда там? Разжил себя. Проскакать перед войском на рысаке? Ну, капитан, у нас лошадей-то нет. Прибыль.
Торопитесь, искатель? Дозорные поймали дезертира у крепостной стены. Королевский гвардеец. Говорит, регент отправил послание. Где я, Ллойд? Гвардии кличут Лютик. Раз увидели, как я венок плету. Избой не обошлось, и то славно. Люди здесь добрые, радушные. Не хотелось бы им беды чинить. Шайсалар. Священная реликвия моей семьи. Этим мечом Лютеран ранил самого Казераса. Должен бороться ради тех, кто идет за мной. Лорд Тадеуш не для того обчистил королевскую сокровищницу, чтобы я отступился на полпути к цели. Ваше Величество, скорее! Шакалью стаю перебили. О чем я думал?
Неужели надеялся, что у тебя времена дядя правил иначе? Но чем старше я становился, тем без... Береги
Берегись, на юге шакалей стан. Из правителя Лютерии. Но любовь делает глупцами даже мы. Силен доброе сердце. Он всегда таким был, хотя брат Зиндела уверял, что в мальчишке сидит без. Мне уже доложили. Шестеро убиты. Стоит ли высшее благо слезинки ребенка? Или капли крови невинного дитя. Это вечная надежда. Силен, наша надежда. Говорю вам, Лютерию ждет Богдан новый расцвет. А пусть принц не терзает. Малышка Софья рассказывала вам сказку про таежного короля. В озерной деревне ее знает каждый ребенок.